Сегодня мы будем говорить о новой линейке дверей премиум компании «Молодой Урал». Вся линейка состоит из 4 моделей: Кувая, Рень, Кама и Вишера. Посадочные габаритные размеры у них соответствуют старым дверям. Новая дверь имеет ряд серьезных усовершенствований, преимуществ перед старыми. Ну, в первую очередь это система очистки стекла. Да, реализована она путем распределения воздушных горячих потоков с боков и сверху. Существует также регулируемая планка. С ее помощью можно полностью заглушить подачу кислорода снизу, распределив ее с боков и сверху. Можно открыть, но это зависит уже от самого камина и от установщика. Каждая дверь укомплектована неупорным стеклом Robax, которое покрашено шелкотрафаретным способом, керамическими красками с последующим запеканием. То есть такой способ он позволяет зафиксировать краску, чтобы ее нельзя было уже смыть никакими моющими средствами, ну и не абразивными средствами, потому что она впекается в поверхность стекла. Дверь может быть как левая, так и правая, но это надо заказывать при оформлении заявки. Покрашена огнеупорной краской Certa полностью, литая мягкая ручка. И одно из таких серьезных еще нововведений: каждая дверь укомплектована съемным уголком. Он позволяет устанавливать ее в некоторые камины с полками. Иногда полка мешает установке уголка нормального, поэтому мы его сделали съемным. Кому он нужен, можно его, точнее, кому он нужен, его оставляют, кому он мешает, его можно снять, он на болтах. Каждая дверь укомплектована огнеупорным стекловолоконным шнуром немецкого производства. Собственно, как и стекло, полностью по периметру проклеено тоже тонким шнуром стекловолоконным. То есть дверь, по сути дела, является полностью герметичной. В отличие от старых моделей дверей, в линейке премиум мы используем скрытые петли, что улучшает, можно сказать, внешний вид самой двери.